У нас какой месяц? Месяц Совета. Мало из нас знает, кто такой Совет. Хотя это очень распространенное слово в нашей территории. Советский Союз. Совет. Совет народных депутатов и так далее. В четверг я начал проповедовать на этой теме. Я это назвал Дух Совета. И сегодня также я продолжаю эту проповедь, которая была в четверг. Вторая часть проповеди, которая была в четверг. Дух Совета. Кто помнит определение Совет? Дух Совета. Кто помнит это определение по четверга? Как мы сказали? Как точно? Что вы? Не просто... Это еще не все. Кто вот, девушка, давай. Так. Так, Дух Совета. Кто-то в зале, Господь открывает ваше ухо. Вы уже начали лучше себя чувствовать, но Бог продолжает операцию. Вам нужно было там делать операцию. И сам Бог делает операцию вам. Так что просто положите руку, держите руку там дальше. Господь продолжает делать, очистить ваше ухо и делать операцию там. Совет очень нужен, чтобы жить успешной жизнью. Дух Совета – это способность искать, разыскивать необходимое знание, информации, разумение для определенной поставленной задачи, для исполнения конкретного видения или конкретной цели. Допустим, вы хотите стать врачом. Это хорошо, конечно. Вы знаете, в этом мире много знаний. И хорошо быть эрудированным. Но знание вообще это все знания, которые мы получаем. Можно получить знания о медицине, можно получить знания о физике, о духовных вещах, можно получить знания в бизнесе, можно получить знания во всех направлениях жизни. Много знаний в мире, которые нужно получить. Много чего нужно знать. И это хорошо. Нужно знать много чего. Но когда мы выходим и переходим от общего знания и общей эрудированности, конкретной цели и задачи, которые мы ставим перед собой, вот, Дух Совета – это то, что побуждает нас не просто искать знания как такового, но искать знания в направлении поставленной задачи. Именно те знания, которые помогут нам решать наши проблемы. Допустим, извините, Дух Святой меня сейчас перебивает. Есть кто-то, который имеет проблемы в области печени. Очень серьезная проблема. И прямо сейчас у вас боли неприятные. Правой стороны желудка, приступы у вас сейчас. Либо человек это либо вышел, или в туалете, или где-то. Может быть, вас нету даже в этом зале. Но вы где-то здесь. Вы слушаете мой голос. И у вас приступы сейчас. Неприятные приступы в желудке. Но, по-моему, это печень. Если это вы, либо в зале, либо где-то в окрестности, положите вашу руку именем Иисуса. Повелевал, чтобы это все оставило моего брата, моей сестры, чтобы все это прочистило во имя Иисуса чудным образом. Спасибо тебе, Господь, за исцеление. Аминь. Итак, вы хотите стать врачом. Есть много знаний в этом мире. Есть хорошо быть эрудированным. Хорошо иметь много знаний. Хорошо знать события, которые происходят в жизни. Но если вы хотите стать врачом, мудрость подсказывает. Это Дух Совета подсказывает вам, что вам нужно искать все знания в направлении медицины.
То есть, вы знаете, есть некоторые из нас, которые хотят стать врачом, и поступили в мединститут, и думают, что это достаточно. Но человек, у кого есть дух совета, он не просто полагается на то, что он учится в университете или в институте, он учит все, что относится к этой теме, к тому, чтобы он стал личностью, и чтобы он стал врачом. Именно не просто каким-то образом, но стать выдающимся врачом. Он ищет все материалы, которые есть в этом институте медицины. Он ищет все материалы, которые есть за рубежом, в Америке, в других странах. Он разыскивает все. Он не может делать без этого. Он ищет способность искать и разыскивать необходимое знание для этой конкретной твоей поставленной задачи. Это то, что называется совет. Допустим, если у меня есть цель в жизни стать миллионером, я не только работаю, я ищу все, что Библия говорит, потому что я верующий. Я знаю, что без Бога никто не состоится. Без Бога Божье благословение обогащает. Поэтому я знаю, что Бог хочет меня обогащать. Я ищу прежде всего, и Бог есть чудный советник. Его книга, Он дал нам книгу, Библию, чтобы это был наша инструкция здесь по земле. Значит, все советы есть в Библии в отношении ко всем вопросам жизни. Поэтому сначала я иду к Богу и ищу у Бога все советы относительно той цели, которую я поставил перед собой. Что Бог говорит об этом? Какие его обетования? На чем мне базировать мои молитвы, когда я буду молиться в отношении этой темы? А также, но не только это, если я хочу стать миллионером, я ищу возможность работать или учиться у тех людей, которые уже достигли мою цель. Те, которые уже заработали миллионы в жизни, я ищу их книги, я ищу их свидетельства, я читаю их магазины, их журналы или статьи о них. Я должен начинать искать все, что может способствовать мне исполнить мою мечту стать миллионером. То я ищу всех миллионеров Украины. Я должен иметь все список миллионеров украинских. Я должен знать все истории, как они стали миллионерами. Я должен знать, чем они занимались, какие у них были проблемы. Я должен знать все самые богатые люди мира из библиотеки или откуда угодно изучать, какие принципы они упражнялись, что им помогло состояться. То есть дух совета – это то, что помогает человеку определиться в том, что он хочет. Вы определяете, что я хочу. И вы ищите непосредственно, целенаправленно те необходимые знания, советы, познания, разумения, информации тому, чтобы вы могли состояться. Видите, никто не рождается гений. Очень часто мы думаем, что все люди гении рождаются. И никто не рождается с багажом знаний в каком-то одном или ином мере. Послушайте, все мы есть результат или совокупность различных знаний, накопленных нами от разных источников. Никто не родился с познанием или каким-то знанием, или ум какой-то. Мы все родились с пустой головой, пустыми головами. Все родились с пустыми головами. Но то, что отличает одних от других, это то, что другие они позволяют себе учиться случайно, послушать в жизни. Но кто из вас знает, что легче учиться на чужих ошибках, чем на своих собственных? Лучше так, по крайней мере. Поэтому те, которые не хотят учиться на своих собственных ошибках, но на чужих, что они должны делать? Они должны просить у Бога дух совета, они должны ходить и начинать искать, разыскивать то, какие уроки, какие жизненные жемчужины другие люди приобрели до них. И какие ошибки они совершали, чтобы мы могли это избежать. То есть я, допустим, сейчас, вы думаете, пастор, откуда пастор много знает, как он может так много знает? Я не родился с этими знаниями, я учился. Учусь постоянно. У Бога учусь в Библии,
с Богом, у Бога учусь молитве, у других людей, которые что-то достигли в жизни, учусь. Мы все есть совокупность. Послушайте это, понимаете, или вы нас запишите. Мы все, абсолютно, есть совокупность накопленной нами знаний. Где-то другое. Вот почему, допустим, почему мы раньше все люди в Советском Союзе говорили, ну я не верю в Бога. Может не все, или верю в Бога, или вообще на улице до сих пор. Люди верят в Бога, но абстрактно. Бог есть, где-то есть. Потому что у них нет информации, нет знаний. Они не видели все эти чудеса, которые Бог делал. Они не жили с Богом. Они не общались с Ним. Они не учились у Него. Они не были научены. Там, где ты не учился, там ты и пустой. Ты не можешь ожидать, что автоматически придет знать. Потому что я это не знаю, это еще не значит, что этого нет. Много чего ты не знаешь. Потому что ты не будешь знать, пока ты не вложишь себе, пока ты не уделишь себе время и усилия к тому, чтобы заискивать, искать знания, учиться. Пока ты не будешь учиться, ты не можешь знать. Поэтому люди, которые самые печальные и трагичные люди в этой жизни, это люди, которые из-за того, что они не имеют знания о Боге, говорят, что Бога нет. Это так трагично, потому что они набивают шишки каждый раз по жизни. Они совершают такие ошибки. Дьявол так издевается над ними. Жизнь так насмехается над такими людьми. Они ценою огромной жертвы, собственного отречения достигают что-то, или вообще ничего не достигают в конце концов, потому что они не знают, что есть добрый Бог, который есть Отец, заботливый Отец, который хочет помочь им и ввести их по жизни с наименьшими потерями. Но потому что они не научены, они не искали Бога, они не учились у Бога, они не получили все знания, которые можно о Боге, они оказались беспомощными. И даже заявляют, что либо Бога нет, либо Он где-то далеко. Бог себе живет, я себе живу. Вот. Значит, вы бедные люди. Самые бедные люди, это не бомжи. Самые бедные люди, это те, которые живут без Бога. Даже если у них миллиарды. Вот почему, даже если ты бомжи, это еще двойное потеря. Ты бедный духовно, и ты бедный физически. Вот почему, когда люди приходят к Богу, они самые богатые люди. Душевно, духовно, а потом и материально. Вы слышали свидетельство девушки? Она осталась на улице, жила на улице. Я не знаю, сколько она сказала, она жила. 3 месяца. Бомжей стала. С двумя детьми, двое детей. Но когда она покаялась, ее судьба должна меняться. Поэтому я говорю всегда, если вы ходите в эту церковь, слушайте инструкции, проповеди, лекции с этого паспорта жизни, с Библии, которую мы читаем здесь постоянно. У вас нету малейшей причины, чтобы не состояться в жизни. Если вы еще остаетесь таким же образом, как вы пришли, и ваша жизнь не поднимается и не улучшается, это потому что вы только сюда ходите, просто так. Нельзя просто так сюда ходить в церковь. Надо слышать проповеди и делать конкретные записки, шаги. Какие мне шаги? Какие мне предпринимать? Что мне делать с помощью этой проповеди? Как мне улучшить свою жизнь? Надо писать конкретные умозаключения. Какие шаги мне предпринимать просто этой проповеди? Таким образом, ваша жизнь начинает подниматься и строиться на духовные основания. Эта девушка, которая была бомжей, она, наверное, пришла кушать у нас. У нас есть столовая, где бомжи кушают, мы кормим людей. 1000 человек каждый день. 1000 бомжей каждый божий день. И эта женщина, одна из них, которая пришла, и не только единственная, более 300 из них сейчас нашли работу, потому те, которые из них пришли в церковь. Они начали слушать проповеди, начали учиться, и Бог начал поднимать их. И она свидетельствует, у нее сейчас квартира, работа, зарплата и все. Даже я не мог поверить, что она бомжи, когда она говорила, была бомжи когда-то.
Светлый волос, хороший вид, красивая, молодая, худая, высокая. Все как положено. Это то, как Бог украшает нас. После того, как мы принимаем решение жить, потому что мы находимся в Библии, в церкви. Вот почему Бог привел нас, вот почему мы ходим в церковь, чтобы получать советы у Бога в отношении всех направлений нашей жизни. Допустим, если вы хотите создать семью, и вы планируете быть успешным в вашей семье, вы должны изучать все, что Бог говорит о семье, и вы должны изучать все книги, которые другие опытные люди написали о семье. Когда у вас будет набор всей необходимой информации, и если у вас есть желание, вы не только накопляете информацию, но вы еще хотите это упражнять, тогда вы будете автоматически успешны в этой семье. Потому что я говорю, я ставлю перед собой задачу в этом году, это моя задача, чтобы через 10 лет с помощью Библии и с помощью проповеди, которые я буду здесь учить, через 10 лет самые сильные люди будут приходить на этой церкви, в этой стране. Самые выдающиеся личности, самые великие люди, музыка, культура, в бизнесе, в духовном, чтобы они были приходить на. И не просто ждать, чтобы те, которые уже великие пришли, но чтобы превратить нас, обыкновенных, успешных людей. Через слово. Я же вам не раздаю здесь деньги, ничего. Только слово. Потому что вот это слово держит весь мир. Потому что сначала было слово. Если мы будем жить по слову, наша судьба не может не измениться к лучшему. Поэтому я считаю эту проповедь, и я бы не хотел, чтобы были такие ошибки, вы знаете, какие бывают у верующих особенно. Они становятся такие духовные, что забивают разума. Вот я буду молиться, Бог говорит, что я буду миллионером, буду молиться, если он хочет, он меня подведет. Значит, вы не верующие. Потому что вера есть осуществление. Ожидаемое. Только осуществление, работа. Вера есть осуществление. Вера. Если вы верующие, первое, что вы должны делать после того, как вы уверовали, это работать. Вера есть работа. Вера есть осуществление. Потому что я верю, моя вера толкает меня, чтобы что-то делать. В общем дело. Потому что я верю, я с верою иду и делаю что-то, потому что я верю, что что-то получится. И благодаря тому, что я верю, я знаю, что что-то ждет меня в конец. В конечном итоге. Поэтому я иду и тружусь в это направление. Притчи, 1 глава, 5 стих. Притчи, 1 глава, 5 стих. Дух совета. Вы уже поняли определение, да? Это способность искать необходимое знание, чтобы осуществить поставленные задачи. Зачем нужно искать знание? Очень просто, потому что все то, что тебе нужно в этой жизни, находится у кого-то в руках. Находится у кого-то. Все, что вам нужно, допустим, все эти люди, женщина, которая была бомжей, она не знала, что то, что она искала, находилось где-то. Это было здесь, в церкви. И кто-то пришел, ее привел в церковь, и вся ее жизнь изменилась. И так мы можем взять все эти проблемы, которые бывают. Все, что тебе нужно, все, в чем ты нуждаешься. Вот сестра, по-моему, это она свидетельствовала сегодня. Она была парализованная. Не ходила и даже не могла разговаривать. Кто-то пришел, рассказал ей о Боге, молился за ней. Сейчас она сама поднялась, она сама ходит в церковь. И говорит, что я буду служить Господу. А что тогда? Что было, когда она мучилась? Когда она была парализована 3 года, когда она не разговаривала, что было? Неужели не было Бога на земле? Неужели не было помощи? Нет, ее помощь была у кого-то. Просто не искала. Только не искала. То же самое, что если вы больной, у вас приступ, аппендицит, допустим.
И вы не идете к врачу, просто говорите, ну, само собой, ну, не знаю, что будет. У вас проблема будет. Или у вас зубные боли. Болит вас, вы говорите, я не знаю, кто мне поможет. Ну, вот, на тебе в поликлинику, ну, иди в больницу, ну, опухший уже рот, уже зубы опухшие, все, болит, и говорит, ну, я не пойду никуда. Ну, на тебе, почему ты не идешь? Ну, я не верю, я не знаю, что кто мне поможет. Не, нормальный человек знает, что ему надо идти к зубному. И что зубной ему поможет. Почему? Потому что знает, что зубной делает зуб. Ремонтирует. И идет. То же самое по всем вопросам жизни. Все, что тебе надо, уже есть. Надо искать. Матфея 7:7. Ищите и найдете. Конечно, ты не найдешь за один раз, что, вот я нашел миллион, я уже стал миллионером. Нет, ты найдешь знания где-то маленькие. Ты найдешь совет где-то маленький. Ты найдешь где-то ободрение где-то. Ты найдешь где-то подсказку. Вот так, как мы находим и состоимся потихонечку, мало-помалу. Притчи 1:5. Послушает мудрый и умножит познание. Только мудрые люди, достаточно мудрые, чтобы умножать познание. Обычно люди в этом мире, вы знаете, они всегда думают, я уже получил диплом, зачем еще мне? Самое главное мне найти работу. Они находят работу и ходят на работу. Работают. Не учатся больше, я уже имею диплом. Специалист. Я же уже бизнесмен и ходят на работу. Я же уже работаю. Куда еще учиться? Но Библия говорит, мудрые умножают знания. Только люди, которые мудрые, они знают, что мало того, что у меня уже работа есть. Мало того, что я уже много здесь работаю. Мало того, что у меня диплом есть. Если он мудрый, он будет искать способ умножения его знаний. Потому что он знает, мудрый понимает, что если я буду умножать свое знание, я стану лучшим специалистом. Допустим, одна сестра здесь говорила, что Бог ей дал работу бухгалтера, главного бухгалтера Volkswagen. Это большая фирма. И она говорила, это только Бог сделал такое чудо. Она говорит, я не умею работать на компьютере, у меня нет компьютера и так далее. Но вы знаете, поэтому Бог нам дает разум. И она говорит, я хочу купить, Бог мне благословит, я буду учиться. Бог ей сказал, я тебя научу ничего. Видите, почему? Потому что Бог заинтересован, чтобы мы были умными. Но если бы она сказала, мне уже 50 лет, или 40 лет, сколько я уже 20 лет работал бухгалтером. Не работала, я же работала без компьютера. Не буду работать. Зачем мне еще учиться в 50 лет компьютером? Я не буду работать. Это не... Если она будет так настроена, ее выгонят с работы, через 3 месяца испытательного срока. И когда ее выгонят с работы, пускай она жалуется на Бога, но не Бог виноват. Это не вина Бога. Это, она так не поступила, конечно, но это будет наша немудрость, наша глупость будет. Мудрый человек умножает знания. Послушайте меня внимательно. Пока человек не умножит свое знание и познание его, он не может подняться на высшей ступени жизни. Твое увеличение и возвышение зависит от того, насколько ты приобретаешь новые навыки. Поэтому это мудрые люди учатся постоянно. Вот почему у нас литература продается. Вот почему у нас проповеди в кассетах и видео продаются. Чтобы мы все могли умножаться каждый раз. Наша жизнь не поднимется выше, чем того, чем мы научены. 5 стих говорит, послушает мудрый. Мудрый умеет слушать. Мудрый слушает.
Ono ще новое слушать, ono ще побольше слушать новое. Послушает мудрый и умножит познание. Не просто слушает, он еще умножает того, что он знал. Это только человек недалекий довольствуется уровнем познания, который у него есть сегодня. Два человека, подойдите сюда ко мне. Если этот, допустим, скажет, я закончил университет красным дипломом, я работаю, у меня есть должность, и больше не учится в этом направлении его профессии. Зачем не учиться? Буду лучше газеты читать, новости слушать. А зачем? Я уже закончил университет, я диплом получил. Пускай работает, будет работать, хорошо. Но если это, даже не закончил университет, такой же профессия, он сегодня директор. А это пока в этом же заводе может быть уборщик. Но если он будет работать самостоятельно, изучая программы, самостоятельно заканчивая курс, самостоятельно заочно заканчивая университет, кто из вас знает, что он не останется уборщиком. А это останется в таком же положении, которое он находится. Но он пока не чувствует. Он думает, я же получал свою зарплату все равно. Но через 10 лет он потеряет и это того, что он имел. Мало того, что он не поднимется. Если он может подняться и стать из директора или глава отдела и стать еще выше, ему надо приобрести больше знаний. Такие люди, вы знаете, что они делают? Они говорят, нет у меня восхищения или рост, либо потому что начальник меня не любит, либо потому что экономика плохо. В стране такая экономика, страна такая, всем плохо. Не всем плохо. Он учится, он поднимается, а потом через несколько лет это вообще потеряет эту работу. Хотя он имел диплом. И на его место или выше него станет вот это. Почему? Потому что он постоянно умножает знания. Если вы хотите, если он захочет подняться выше, он должен приобрести какие-то навыки, которые он не знал раньше. И когда он начнет упражняться в этом навыке, только тогда он поднимется и станет на то место другое, выше, которое он не знал раньше. Это духовный закон, который также работает естественно. И многие из нас потеряли свою работу или где-то только из-за этого. Теперь уже новые требования, уже невозможно устроиться на работу. Компьютер знаешь? Не знаю. Институт закончил. Но в то время нас не научили компьютеру. Это кто виноват? Время двигается, надо успевать за временем. Вот почему Дух Совета всем нужны. Дух Совета. Что такое Дух Совета? Это желание. Я составляю себе. Может быть, мне даже не хочется. Но я себя составляю. Я знаю, что мир не стоит на месте. Жизнь двигается постоянно. Планета Земля двигается вокруг Солнца. Да? Двигается, движение постоянно. Если я не буду двигаться со временем, меня забудут, что я когда-то был. Если я как пастор не буду двигаться с Богом, познание Бога побольше, кто-то забудет, что когда-то, это будет только в истории написано. Когда-то был пастор Сандей, который имел самую большую церковь в стране. Потому что другие перегонят. Если другие не перегонят, жизнь сама перегонит. Так что вы думаете, мне ничего не грозит? Если вы думаете, вот так, жизнь сама грозит вам. Потому что сама жизнь двигается вперед. Поэтому если мы есть люди, о котором пастор хочет говорить, что он хочет делать, чтобы из прихожан его церкви стали самыми большими, респектабельными людьми в стране, если мы хотим быть таковыми, потому что я знаю, что я это проповедую, что мы будем самыми великими людьми в стране, и некоторые говорят, пастор здесь сказал,
Он будет Бог сделает. И сами ничего не делают. Если вы хотите быть участником этого и стать этим великим человеком, вот почему я учу вас, чтобы вы могли делать то, что мы говорим, чтобы вы могли практиковать и искать знания, и двигаться в Духе Совета, и советоваться, потому что у Совета учится мудрость, чтобы вы могли приобрести мудрость. А если вы говорите, пастор здесь сказал, пускай молится, Бог делает, я подниму. То я знаю, что, несмотря на то, что я это говорю, и Бог это сделает для многих людей, есть некоторые из вас, которые будут ходить, но потому что вы не упражняете слово, ничего не будет меняться в вашей жизни. Я это знаю. Потому что будет меняться только по мере того, как мы будем упражняться в этом слове, практиковать его в своей жизни и действительно делать то, что мы говорим. А не из-за того, что вы не будете этого делать, кто-то из вас не будет этого делать, это не значит, что это слово не исполнится. Бог все равно найдет тех людей, которые послушны, которые ревностны, которые хотят достичь что-то в жизни. И Бог все равно эти будет поднимать. И слово исполнится. Так что если мы ставим перед собой задачи стать кем-то в жизни, то следующий же шаг для нас – это начинать упорно работать и трудиться, искать пути и способы. Знание, разумение в этом же направлении, чтобы состояться и стать тем, кем Бог нам говорит стать. То, что Бог это говорил, это еще не значит, что автоматом будет. Нам надо трудиться с Богом, чтобы Его воля исполнилась в нашей жизни. Вы понимаете меня, нет? Спасибо. Итак, притчи, 1 глава, 5 стих. Послушает мудрый, умножит познание, и разумный найдет мудрые советы. Я хочу вам сказать 3 вещи, которые делает мудрость. Которые делает человек, у кого дух совета. 3 вещи, которые делает человек, у кого дух совета. 5 стих написано, послушает. Это мудрый человек, это человек, который ищет совета. У кого дух совета, это мудрый человек. Мудрый человек, у кого дух совета, он слушает. Он хочет новые знания получить постоянно. Напишите, первое, что делает человек мудрый, он ищет знания постоянно. Он ищет новое постоянно. Он ищет новое. Он хочет слушать что-то новое. Особенно в направлении того призвания или той задачи, которую он ставит перед собой. Кто-то из вас хочет стать певцом или эстрадной звездой? Надо заниматься, друзья. Надо учиться, надо заниматься, То есть без этого ничего само по себе не будет. То, что Бог дал талант. Вы знаете, кто сказал Симпсон или как его зовут? Человек, который электричество сделал. Эдисон. Вы знаете, что он сказал? Он говорил, успех это 90%, это 10% талант, успех. 10% талант и 90% труд. Работа. 10% чего? Таланта. И сколько процентов труда? А вы думаете, что нет, им повезло, они богатые, они родились в какой-то семье, не помогли им, бабушка помог, дедушка помог, папа помог, сека помогла. Ерунда! Ты работай, ты тоже достигнешь что-то. И первая твоя работа, это вот, все. Первое, слушать. Умение слушать и жажда слушать. Поэтому это с малого, это видно. Поэтому, когда вы не покупаете кассет, вы пропускаете служение, вы не успеваете, когда вы не покупаете кассет, вы не слушаете все проповеди и так далее, и вы думаете, что хожу в церковь автоматически. Благословение не приходит от того, что ты просто ходишь в церковь. Благословение приходит от того, что ты принимаешь что-то в церкви. В общем, да. Поэтому мудрый, это первый его признак. Он ищет знания.
Он ищет слушать, он желает слушать. Есть некоторые из нас, которые думаем, что мы мудрые. Вы знаете, что мы делаем прямо наоборот. Любим много говорить. Болтаем. Но не написано, что мудрый болтает. Написано, что мудрый умеет слушать. Умение слушать — это мудрость. Выражение мудрости. Второе, что делает мудрый? Мудрый слушает, так, и умножает познание. Напишите, умножает познание. Второе, у человека, у кого Дух Совета, он мудрый человек, что он делает? Он ищет, чтобы слушать что-то новое, знание, а потом умножает знания любыми способами. Это значит через книги, через общение, через советы, через исследования, через учеба, через умножает знания. Любые способы, какие можно только, чтобы умножить знания, он делает этого. Он ищет, чтобы умножать то, что у него есть. Человек, который не умножает свое знание, остается там, где он находится. Или наоборот, спускается ниже еще. Если я остановлюсь сейчас в уровне моего развития и познания, и не буду умножать знания, которые у меня есть, как пастор, у нас сейчас 10 тысяч человек в церкви, я больше, у нас просто все встанет на место. Стоп будет, остановка будет. И потом начинает деградация. Это то же самое, может быть, вы работаете где-то бухгалтером или, я не знаю, кем еще, директором или коммерческим директором или начальником отделом, или вы работаете кем-то сейчас. Алло, вы хотите сберечь свое место? Начните умножать знания профессионально, направление той места, той должности, которую вы держите. Если вы не будете умножать знания, однажды ваш директор придет и скажет вам: ты знаешь, я нашел другого бухгалтера, нашел другого коммерческого директора. И ты уже не нужен. Потому что мир двигается вперед. Умножите знания, направление той должности, той работы, которую вы делаете сейчас. Это гарантирует вам не только сохранить того места, где вы есть, но еще дать вам, тем больше вы будете умножать это знание, это повысит вас и поставит вас выше ваших конкурентов. Это второе, что делает мудрый человек. Он слушает первое, потом он умножает любыми способами знания, которые у него есть. И третье, что он делает, опять есть, он советуется. Написано, и разумный найдет мудрые советы. Видите, что будет искать? Он советуется. Он ищет совет. То есть он ищет совет. Искать надо. Он ищет совет. Он ищет. Он находится в поиске. Как зовут? Костя, да? Ростик. Стань, пожалуйста. Кем ты работаешь? Директором фирмы. Хорошо. Какой фирмы? Подойди. Какой фирмы? Директором, который поет в хоре. Добрый день. Генеральный директор фирмы Deloitte. Я дизайнер. Моя фирма занимается проектированием и изготовлением рекламы. Чудесно. Проектирование и изготовление рекламы. Так что если вам нужна реклама, я вам нашел клиента сразу. Но я хочу пример другой вынести. Скажи, пожалуйста, 5 лет или 10 лет тому назад уровни дизайна и проектирования, которые находилась страна и твоя фирма в частности, это тот же самый уровень, на том же самом уровне все еще осталось сейчас вообще в стране, уровень дизайна в стране и уровень проектирования в стране, или уже сдвиги какие-то есть? Скажем, сдвиги есть позитивные в увеличении опыта у самих дизайнеров, потому что экономика отстает страны от нас.
То есть у нас есть передовые идеи, возможность внедрять новые технологии, но промышленная страны, она просто в упадке, да, и за нами она не успевает. Поэтому многие из моих, скажем, бывших сокурсников и коллег, они сейчас работают за границей. В Америке, в Израиле, в Канаде. Преподаватели мои многие уехали в Россию, в Канаду и работают там. Но мы остались здесь. То есть мы надеемся на лучшее в этой стране, надеемся на то, что мы будем поднимать промышленность этой страны. Теперь еще такой вопрос. Если даже страна остается на таком же уровне, или еще даже экономика падает, но профессиональный уровень увеличивается, но в любом случае, если твоя фирма не будет увеличиваться в своих поисках, дизайнерские идеи, познания побольше, что станет, что случится с твоей фирмой? Она просто-напросто деградирует. То есть все специалисты, которые у меня работают, они занимаются самообразованием, потому что программные продукты для компьютеров, они каждый год обновляются. То есть мы бежим впереди. Для того, чтобы опережать наших конкурентов, мы всегда ищем какие-то новые идеи для того, чтобы их внедрить. Получается, все время надо бежать. То есть если только мы остановимся хоть на минуту, моментально конкуренты обгоняют, и мы начинаем задыхаться. То есть это неоднократно уже так было. Спасибо, это то, что я хотел сказать. Это опыт, по опыту уже. Если как фирма, несмотря на то, что экономика страны падает, несмотря на то, что страна не двигается вперед, но если он, как директор фирмы, не будет своих людей или его специалисты не будут увеличиваться, не будут заниматься самообразованием, и сказать, что я закончил университет или институт. Он как генеральный директор просто выгонит, он найдет лучшего специалиста, потому что это будет крах фирмы, потому что другие двигаются вперед. Если ты не успеешь, ты просто тонешь. Это та же самая ситуация не только как для фирмы, для нас индивидуально все. Вот почему некоторые из нас 10 лет тому назад мы лучше жили, чем мы сейчас живем. Это не должно быть так. Если мы будем жить по Библии, если мы будем все делать, как Бог говорит нам делать, и мы будем познавать Бога, и будем молиться, и будем искать Божьи пути, и будем делать все послушание, как Бог говорит нам. Это не должно быть наша участь. Что я лучше теперь живу, я хуже живу теперь, чем я жил в прошлом году. Нет, это проклятие. Но проклятие приходит и на верующих в этом направлении, потому что они только надеются на Бога, я буду молиться, и не делают дела, забывая, что вера есть работа, осуществление. Их молитвы, труд и принципы слова мы становимся первыми вообще везде. Вот почему написано, вы будете первыми, а не последними, головой, а не хвостом. Потому что мы имеем, кроме трудолюбия, которые все другие должны быть, мы имеем, кроме желания работать, мы еще имеем силу молитвы. Когда мы просим всемогущего Бога, чтобы Он помог нам и возвысил нас над нашими врагами, мы имеем еще силы веры, что мы не сдаемся, мы знаем, что получится, когда у других не получается. Вот почему мы становимся главою, а не хвостом. Так что если у вас будет дизайнерские работы или конструкторские работы, подойдите к Костик, он здесь поет в хоре, вы его найдете. Ростиком. Спасибо, дорогой. Вы понимаете, к чему мы идем? О чем мы говорим? Откройте, пожалуйста, Притчи, 2 глава, со 2 по 5 стихи. Написано, так что, с 1 стиха можно сказать, сын мой, это Бог говорит нам, Бог обращается к нам и говорит, сын мой, если ты примешь слова мои, видите, слово, это слушать. Если ты примешь слова мои и сохранишь при себе заповеди мои, сохранишь, это значит, будешь исполнять мои заповеди.
Так что ухо твое сделаешь внимательным к мудрости. И наклонишь сердце твое к размышлению. Видите? Ухо твое должно сделаться внимательным к мудрости. Ухо твое должно делаться внимательным к мудрости. Ухо должно делаться внимательным к мудрости. Мы должны ухом искать познание. И наклони сердце твое к размышлению. Если ты это будешь делать, если будешь призывать знание, видите, надо призывать знание все время, даже если ты получил докторскую в этом направлении. Сколько бы докторскую ты не получил, ты должен продолжать все равно учиться, если ты хочешь состояться. И взывать к разуму, если будешь искать его, как серебра, искать знание, как серебра, и отыскивать его разум, как сокровище, то уразумеешь страх Господень и найдешь познание о Боге. И так дальше написано. Дальше говорится о том, что Господь поднимет. И мы будем тогда головой, а не хвостом. Дух совета. Дух совета. Это отличается от познания, от дух ведения, которое у нас было. Это здесь то, я ставлю перед собой задачи, я пишу список. Допустим, я бы хотел, чтобы вы это сделали сейчас. Какие цели в вашей жизни? Я хочу вам дать такое задание. Напишите вопросы. Первый вопрос. Все. Домашнее задание к следующему воскресенью. Какие цели я ставлю перед собой в своей жизни? Это во все направления. Профессионально, жизненные цели, то есть кем я хочу стать в жизни. Кем я хочу стать профессионально или в служении. Кем? Что? Какие цели? Какие цифры? Какие статистики? Что я хочу? Какие показатели у меня я хочу? Какие цели я ставлю перед собой в семейном плане? Какие мои цели? Какие мои видения? И какие еще в общественном плане? Какие мои цели для страны? Что я хочу делать? Какая моя мечта? Так, во 4 направления. А также напишите вопрос в этих 2 направления. Какие мои цели за этот год? За этот год. Что я буду добиться? Что я хочу добиться за этот год? Теперь следующий вопрос. Какие источники? Какие мои источники? Ко всем этим пунктам, которые я вам дал, да, напишите дух совета. То есть, какие знания, откуда мне искать, какие знания мне нужны, какие разумения, какие познания мне нужны для достижения этой цели. Какие знания, какие познания мне нужны для достижения этой цели. То есть напишите вот это. Какие знания мне нужны для достижения этих целей, каждой из них. И потом сделайте список по каждому из них, допустим, цели в семье, какие мне нужны знания, и напишите, какие источники, откуда вы планируете брать знания. Библия, проповеди, и книги какие, институт какой, или университет какой, или какие литературы, интернет, компьютер, или какие цели, какие способы, какие пути вы хотите достичь эти цели, какие источники, откуда вы будете брать источник знания, откуда вы будете брать источник познания, чтобы расширять и становиться. Это до следующего воскресенья я вам даю такое задание. Откуда мне брать дух совета, откуда мне брать источники, где мне найти эти источники, которые должны мне позволить состояться. Бог дает, это абстрактно. Кто-то говорит, Бог дает. Мало того, что Бог дает, вот Библия сама, давайте я вам скажу, что Бог говорит. Бог говорит, сын мой, если ты примешь слова мои,
Видите, применять надо еще слово. И сохранишь при себе заповеди мои. Сохранить еще надо слово. То есть надо искать знание. Так что ухо твое сделается внимательным мудрости. Нужно еще сделать ухо твое мудрости внимательным. Искать мудрости ухом. И наклони сердце твое к размышлению. То есть автоматически, просто случайно, ничего не бывает. Проснитесь. Если будешь призывать знание и взывать к разуму, видите, как получается в жизни. Вот таким образом мы достигаем цели. Первое, должна быть определена цель. А потом второе, должно быть определено как. Это Дух Совета отвечает на вопрос как. Откуда мне найти способы и пути? Это начинается со знания сначала, чтобы искать знание и призывать разум. Это всякое как отвечается путем сначала знания. Вы должны начинать принимать знания, получить знания. Это есть начало решения любого вопроса. Искать знания, получить знания. Но в этот раз это не просто знание, но получить советы. Совет – это то знание, которое относится непосредственно к поставленной задаче. Вы понимаете, да? Иисус, Он жил по духу совету. Евангелие от Луки, 6 глава. Давайте посмотрим историю Иисуса, жизнь Иисуса. Самый главный советник – это кто? Бог. Бог есть источник всего знания. Все, что нам нужно стать и быть, Он знает, куда нам идти, брать их. Поэтому мы живем с Богом постоянно. Мы молимся Богу постоянно и учимся у Бога, чтобы Он мог направлять наши стези тем вещам, которые помогут нам состояться. И поэтому Иисус это знал. Иисус не просто жил, пример Иисуса меня поражает, я вам скажу. Если бы я был на Его месте, я бы не тратил свое время на то, чтобы делать то, что Он делал. Представляете себе, Иисус, Он был с Богом. Написано в начале было Слово, и Слово было у Бога. Иисус всегда был у Бога Отца. Иисус знал, как мир создан был. Иисус все знал о Боге и о земле. И несмотря на это, тем не менее, и когда Иисус пришел на землю и жил здесь на земле, Он не говорил, но я же уже все знал. Я же уже все знал, что еще мне учиться. Написано нам, от Луки 2 глава, 40 стих, что Иисус Христос рос в познании. Он шел и учился у фарисеев. Кто помнит, когда он потерялся там в храме, в Шило, они говорят, куда ты пропал? Он говорит, что я должен учиться. Он учился еще. Кроме того, что он учился, он еще в протяжении всего его земного служения постоянно подходил к Богу и учился у Бога. Постоянно ходил к Богу в молитве, чтобы советоваться, чтобы искать Его мнение, чтобы искать знание у Него, чтобы искать мудрость у Него. Зачем ему надо было это? Надо Иисус. Иисус же все знал, Он же Бог. Зачем ему еще учиться? Потому что сам Иисус знает, что если он не будет советоваться у Бога, он не состоится в его поставленной задаче. Никто из нас, если Иисус не мог обойти без духа совета и знаний, то мы тем более не состоимся, если мы не будем искать и постоянно двигаться вперед. Сначала в познании Бога, потому что Он источник всего. Иисус это знал и это делал, упражнялся в это. Евангелие от Луки 6, 12-13 стихи. От Луки 6, 12 и 13 стихи. В те дни зашел Он, Иисус, на гору помолиться и пробил всю ночь молитве к Богу. Что Он делает всю ночь? Что Он делает в молитве? Что Он молится всю ночь? Что Он там делает? Зачем ему надо? Но он же все... Как это так? Он советовался у Бога.
у него была в данной ситуации задача, которая должна была решена. Вы знаете, какая? Ему нужно было выбрать учеников. Поэтому 13 стих, поэтому 12 стих, он сначала, он не полагался на себя, что я же все знаю. Он пошел учиться у отца. Он пошел, посоветовался у него. Он пошел всю ночь, вел беседу с ним, чтобы мог знать, куда мне идти, чтобы не шел неправильные пути, чтобы не выбрал неправильного человека. Он советовался у Бога, чтобы не набить себе шишки по жизни. Чтобы не... Это то же самое, это совет для нас, братья и сестры. Прежде чем мне начать свой бизнес, что мне надо делать? Искать совет у Бога через слово, молитвы и во всей литературе, которая существует. В этом направлении, которое я хочу стать. Я хочу стать врачом. Что мне делать? Искать совет у Бога, что Он говорит об враче, о совете, об исцелении. И получив все то, что я могу у Бога, и спросил, что могу профессионально в университете и во всех библиотеках. Таким образом, я стану самым лучшим профессионалом, врачом. Вот Иисус, после того, как Он помолился всю ночь, 12 стих, пробился у Бога, пробил с Богом, молился, советовался с Богом. 13 стих написано. Когда же настал день, он всю ночь молился. И когда день настал, призвал учеников своих и избрал из них 12, которых и наименовал апостолами. Видите? Он сначала, у него уже не была проблема, потому что он уже был у Бога, у чудного советника. Он посоветовался, Бог ему дал знание и познание, и он мог смело созвать и знать, кого избрать. Поэтому он действовал безошибочно. Если вы хотите действовать безошибочно, просите Бога, чтобы Он дал вам дух совета. И двигаться. Не просто Бог дай, я молюсь, Бог дай дух совета. Все, получил. И теперь сижу. Нет, надо действовать. Жить в поисках знания, разумения. Особенно в направлении того видения, которое Бог дает нам. Последнее место Писания. Давайте откроем Притчи 11. 11:14. Притчи 11:14. Кто собирается здесь стать кем-то? Кому это помогает, то, что мы говорим? Притчи 11:14. При недостатке попечений, слово попечение здесь, это то же самое слово, как советник, как совет. При недостатке или совещании, при недостатке попечения или совета, падает народ. Алло? Написано, народ падает, совет падает, предприятие падает, фирма, цели, задачи в жизни, предприятия разрушаются, видение рушится, падает, когда нет при недостатке совета. Когда не хватает совещания, все рушится. Если у вас еще что-то есть сегодня, допустим, семья, вы должны постоянно улучшить ваши знания, проповеди слушать, Слово Божье читать, что касается семьи. Этим самым вы сохраняете и утверждаете свою семью. Как только что вы скажете, уже есть, куда еще учиться? Если бы мне нужно жениться, я бы учился. А я же уже женат. Жена есть, дети есть, куда еще учиться? То падает, эта семья упадет. Вот почему проблемы приходят в семье. Потому что мы склонны к тому, чтобы учиться, искать познание, чтобы получить что-то. А раз мы уже получили то, что нам надо, зачем уже? Я же уже получил. Но надо еще нам искать познание и уразумение для того, чтобы то, что мы уже получили, то, что мы уже имеем, чтобы она не разрушилась. Потому что все падает,
при недостатке совета. Напишите это. Все падает при недостатке совещания. Все падает, все рушится при недостатке. Когда не будет совета, когда не будет совещания, когда не будет умножения познания, все рушится. Даже то, что у тебя уже есть, то, что вроде бы неплохо получается, то, что хорошо получается, если не будешь умножать познание там, все это рушится. Притчи, 14 стих. При недостатке попечения народ падает, а при многих советниках благоденствует. Так что вы хотите, чтобы благоденствовало ваше дело? Вы хотите, чтобы ваше предприятие благоденствовало? Вы хотите, чтобы она процветалась? Вы хотите, чтобы то, что у вас есть, то, что Бог уже вам дал, чтобы все это процветалось? Вам надо умножать познание в этом направлении, умножать видение. Тогда ваш успех неизбежен. Давайте склоним голову, будем молиться. Попросите у Бога, чтобы Он помог вам в этом направлении. Что Господь, помоги мне. Я так жажду Тебя. Жажду познать Тебя, познание Твое Слово, познание цели. Вспомните о вашей цели. Какие у вас цели в жизни? И напомните Богу об этом. Вот мои цели в отношении семьи. Вот мои цели в отношении жизни. Вот мои цели в направлении профессии, карьеры. Вот мои цели в отношении общества. Господь, помоги мне умножить познание. Помоги мне умножить совета, чтобы состояться все, что я задумал, Господь. Помоги мне, Господь. Давайте попросим у Господа помощи, благословения. И тогда, когда мы пойдем после молитвы и после веры, когда мы пойдем работать, тогда уже будет гарантированный успех. Если у вас не хватает дух совета, то есть у вас нет такого желания искать знания, желания учиться, желания перешить вас слушать. Если у вас этого не хватает, просите у Бога, дай мне дух совета, Господь. Я хочу начинать искать, побольше учиться, побольше познавать, побольше расширяться. Господь, помоги мне, Господь. Видите, Бог заинтересован, чтобы мы состоялись. Вот почему Он учит нас эти все вещи. Вот почему все это написано в Библии. Чтобы мы могли стать головой, а не хвостом. Скажите, Господь, я верю, что я стану головой, потому что я буду поступать правильно. Что когда я буду поступать правильно, когда я буду жить по этому слову, когда я буду строить свою жизнь в этом направлении, я верю в Тебя, Господь, что я состоюсь. Я не только состоюсь, но я буду головой там, где я нахожусь. Возвышение придет ко мне на работу, повышение придет. Я буду подниматься выше и выше, Господь. Я верю в Тебя, что Ты поднимешь меня больше. Если вы желаете жить по этому слову, я буду молиться за вас, чтобы результат послушания, чтобы действие слова оправдались в вашей жизни, чтобы действительно возвышение пришло к вам, когда вы будете жить по слову. Подождите, я буду молиться за вас после того, как я помолюсь за новообращенных. До этого я хочу просить, кто здесь первый раз? Если вы первый раз, вы хотите принять Иисуса, вам нужно, о чем мы говорили. Вы нуждаетесь в Боге. Вы знаете, что вы должны познать, это чудный советник. Вы нуждаетесь, чтобы Он помогал вам. Оставайтесь сидя пока, пожалуйста. Только все, кто первый раз, поднимите ваши руки, машите мне рукой сюда. Ради вас видеть, о, вас так много. Ради вас видеть, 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 ради вас видеть. Видите, оставайтесь сидя, пожалуйста, девушки, которые там ходят. Вы по-русски понимаете или вы уже китайцы? Оставайтесь сидя пока. Только люди, которые первый раз, станьте, пожалуйста, и мы будем ждать вас здесь. Бог заинтересован, чтобы вы преуспевали. Бог хочет, чтобы вы состоялись. Поэтому станьте, все, кто первый раз, я буду ждать вас. Раз, два, надо бегом, потому что кто опоздает, тот не успел. Кто опоздает, тот не успел. Поэтому, если вы первые здесь, мы ждем вас. Пожалуйста, бегом, приходите сюда к нам. Раз,
2, 3. Аплодисменти в зале за них, Наставники, подождите в сторону сначала. Наставники в сторону, наставники в сторону. Группа порядка, помогите людям найти место. Бегом, бегом. Аплодисменты в зале за них, пожалуйста. Приходят только те, кто первый раз. Приходят те, которые первый раз. Приходят вперед только те, которые первый раз. Приходят те, только те, которые первый раз. Поэтому аплодисменты за них дальше. Аплодисменты за них в зале. Ради вас видеть. Проходите сюда поближе. Поплотнее сюда поближе, еще станьте. Да. Вот вы тоже двигайтесь чуть-чуть вперед. Вот вам нормально, вам не надо уже ближе, не надо уже ближе. Вот, хорошо. Кто еще первый раз? Иван, высвайте их туда дальше, туда дальше. Пройдите вот туда, пожалуйста. Наставники, пока сюда дальше, чуть-чуть, подождите в сторону. Не уходите, мы еще будем молиться за вас. Чтобы вы за повышение на работе, мы будем молиться сейчас. За возвышение в жизни и в работе. За повышение. То, чтобы Бог его повысил. Поэтому подождите, мы будем молиться в конце. За повышение на работе и в жизни. Пожалуйста, наставники, делайте шаг еще дальше чуть-чуть. Дальше чуть-чуть, дальше чуть-чуть. Я прошу вы, которые первые... Алло, группа порядка. Группа порядка. Принесите вот отсюда людей, чтобы они добавили очереди там. Вы все идите туда дальше, дальше. Все сюда. Наставники туда дальше, хорошо? Чтобы они могли стоять здесь. Добавите к очереди там. Алло, группа порядка, помогите людям пройти туда, Парень. Алло, помогите людям сюда идти. В зале, присядьте, пожалуйста. Давайте склоним нашу голову в зале, будем молиться. Вы, которые в зале, оставайтесь на месте, никто не ходит. Давайте заклоним голову, будем молиться. Молитесь за повышение в жизни. Повышение во всех направлениях жизни, во всех областях жизни. Наставники, пожалуйста, делайте шаг назад еще, шаг назад. А то я сам приду, буду вас толкать отсюда. Делайте шаг назад. И дайте людям это пройти сюда вперед. Которые сзади. Пройдите, пожалуйста. Девочки, вы первый раз, да? Да. Пройдите сюда. Давайте поближе сюда вперед. Поближе сюда вперед. Вот, нормально. Да. Вот, хорошо. Только не так плотно, чтобы очередь была, чтобы линейка осталась. Чтобы линия, вот. Здесь первый ряд, хорошо. Второй ряд тоже, хорошо. Третий ряд, чуть-чуть назад, чуть-чуть. Не так плотно. Алло, парень, здесь нормально, второй ряд сделай. И третий, вот, третий сделайте. Нормально так. Вот, третий сделайте, чтобы можно было пройти между вами. Чтобы можно было пройти между вами. Хорошо. Церковь, прозрите, пожалуйста, руки сюда. Мы будем молиться за те, которые первый раз. Вы знаете, вам так повезло, что вы попали в церковь. Кто из вас смотрел передачу вчера, нашу передачу, либо вчера, либо по телевизору? Никто не видел? По ICTV? Когда-то давно, да? Вчера никто не видел? Видел? Да? Из-за этого вы пришли сегодня, да? Кто из вас пришли, потому что видели по телевизору? Видели по телевизору, из-за этого пришли, надо вас видеть. Остальные из-за знакомые, да, привели вас?
вам потом придется вот так поблагодарить Господа за них. Вы, наверное, будете молиться их потом. Потому что Бог такие чудеса начнутся в вашей жизни. Вы же слышали, какие чудеса, какие свидетельства были, что Бог делает в жизни людей. Вы слышали, да? То, что Бог делает в жизни людей. И зачем нам с вами жить в Киеве здесь и пропускать все эти вещи? Пропускать все эти благословения. Вы представляете себе, да? Бог-то для всех, у него же любимцев нет, что этих любит, благословляет, а вы остальные живите как хотите. Нет! Бог хочет всем помочь. Бог хочет всех спасать. Наша проблема, беда наша в том, что никто не сказал, мы не знали об этом. Или говорили нам, а мы сами, может быть, мы сами не хотели, может быть. Но я вам скажу одно, лучше поздно, чем никогда. То, что вы попали сегодня здесь, если вы будете искренне обратиться к Богу в покаяние сегодня, то это начало вашей жизни. Может быть, вы думали, что вы достигли что-то раньше в миру? Может быть, но это ничего. В сравнении с тем, то, что у нас получается, когда мы приходим к Богу. Поэтому я попрошу вас, тем из вас, которые могут, если вы в состоянии, если у вас спина не болит или ноги не болят, но если спина и ноги болят, то вам не обязательно сделать то, что я сейчас скажу. Можете оставаться стоя. Но обычно мы, когда мы каемся в грехах в нашей церкви, мы встаем на колени. Поэтому давайте встанем с вами на колени, если вам не тяжело. Встанем на колени. А если вам тяжело, то оставайтесь стоя, не обязательно. Давайте закроем наши глаза и преклоним нашу голову. Будем раскаиваться во всех своих грехах. Преклоните вашу голову, пожалуйста. Бабушка, не обязательно. Оставайтесь стоя. Нормально. Закройте ваши глаза, пожалуйста, все, кто впереди. Просто преклоните вашу голову и обратитесь к Господу искренне, чтобы Он простил вам все ваши грехи. Потому что мы все согрешили. Мы все грешники. Иисус, Сын Божий, пролил свою кровь, чтобы с этой кровью очистить вас, чтобы вам не умереть в грехах, чтобы вам не пойти в ад, чтобы вы могли наследовать жизнь вечную. Поэтому обратитесь к Господу сегодня и скажите Ему: Господи, я прошу Тебя, прости меня. Пускай это будет зов вашей души. Взывайте к Богу за прощение. Пускай Он простит вас все ваши грехи сегодня. Попросите у Него прощения. Вспомните всю свою жизнь. Всю свою жизнь и по одному раскаивайтесь в каждом грехе. Закройте свои глаза. Пускай будет здесь только лишь вы и Бог. Только вы и Бог. И скажите Ему: Боже, прости меня. За блуд, за измену, за неверность, за курение, за пьянство, за все, что было в моей жизни. Назовите все грехи по одному. Умоляйте Господа, чтобы Он простил вас. Умоляйте Бога, потому что Он умер за вас. Он продал свою жизнь, чтобы вам не пропасть в жизни. Чтобы вы могли найтись. Будьте искренни, друзья, сегодня. Обратите искренне от сердца к Нему. Скажите Ему: Боже, прости. Церковь, молитесь за них. Боже, прости мне мои грехи. О, Господи, я хочу исправить свои пути. Я хочу исправить свой путь. Сегодняшнего дня я хочу начинать жить правильно. Я хочу начинать ходить за Тобою. Следовать за Тобою. Поклоняться Тебе. Я хочу начинать жить правильно по слову с этого дня, Боже. Только прости, помилуй меня. Помилуй меня, Господи, грешника. Помилуй меня, грешника, Господь. И я даю Тебе слово, Боже, что если Ты мне простишь, буду жить с Тобой так, как Ты хочешь. Буду угодить Тебе. Во имя Иисуса Христа. Повторите, пожалуйста, за мной молитву с закрытыми глазами.
Пускай это будет искренний зов вашей души. Пускай это будет ваша искренняя молитва. Повторите за мной молитву. Господь, повторите вслух. Господь, я знаю, что я грешный. Но я пришел к Тебе такой, как я есть. Прости меня, Господь. Спасибо, что Ты меня привел сюда. Спасибо, что Ты отдал свою жизнь за меня. Что Ты пролил свою кровь за мои грехи. Спасибо Тебе, Господи. Боже, помилуй меня, грешника. Войди в мое сердце. Очисти меня. Омой меня. И сегодняшнего дня дай мне жить по Твоему слову. Дай мне ходить за Тобою. Дай мне не отойти больше с этого пути. Помоги мне осуществить свои цели в жизни, свое призвание. С помощью Библии, с помощью своего Слова Божьего. Подними меня, возвесь меня во имя Иисуса Христа. Благодарю, что Ты нашел, что Ты привел, что Ты простил, что Ты омил меня, что Ты очистил меня. Слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте станем. Церковь, поздравьте их, наставники, подойдите к ним. Наставники, побыстрее подойдите, возьмите каждого. Наверное, больше наставники нужны. Больше, пройдите сюда вперед, пройдите там сзади. Наверное, больше нужны. Наставники, кто еще не набрал свои 12, пожалуйста, проходите, возьмите людей. Только не разговаривайте, просто станьте сзади за ними. Оставайтесь стоя, пожалуйста, оставайтесь на месте. Друзья, оставайтесь на месте, пожалуйста, не уходите. Наставники, не разговаривайте, только поздравьте, возьмите их за руки. Помогите им, вы потом поможете им заполнить анкеты. Церковь, давайте станем. Кто здесь первый раз еще? Поднимите ваши руки. Кто еще первый раз? Поднимите ваши руки, пожалуйста. Выше. Вы тоже первый раз, да? Да, ступай. Вы не первый раз? Первый раз. Поднимите руки, поднимите руки, чтобы я вас видел. Поднимите руки, кто первый раз? Ага, я вижу, что не совсем стоят. Наставники, где вы? Пройдите сюда, станьте за людьми, пожалуйста, наставники. Сюда вперед. Кто первый раз, держите ваши руки. Если вам положит руки, если вам, алло, если за вами положат руки, если на ваше плечо положат руки, опустите ваши руки, пожалуйста. Если на ваше плечо уже положили руки, опустите. Но если никто вас не держит за плечо, держите ваши руки вверх дальше. Пожалуйста, наставники, пройдите. Если никто вас не держит за руки, держите ваши руки вверх. Если никто не держит ваше плечо, то вы, пожалуйста, держите ваши руки вверх, пока кто-то вас не возьмет за плечо. Кто еще первый раз, за кого никто не держит за плечо? Кого никто не держит за плечо? Кто первый раз вас никто не держит за плечо? Хорошо, ради вас всех видеть. Теперь послушайте, пожалуйста, все, кто первый раз. То, что случилось с вами сегодня, послушайте, без разговоров, наставник, не разговаривайте, пожалуйста. Если вы пришли в церковь сегодня и покаялись, и молились эту молитву искренне, хотя я не знаю, как вы молились, искренне или нет, но Бог смотрит только на сердце, друзья. Бог смотрит на искренность. Иначе мы другим способом мы его не впечатлим. Таким же образом мы все, здесь больше 2000 человек сегодня. Я сам таким же образом покаялся однажды. И моя жизнь все злот. Бог имеет возвещение для вас, поверьте мне. Взлет во всех направлениях. Исцеление в здоровье. Вам так повезло, что вы попали. Что Бог вас привел сегодня. Это начало вашей жизни. Все, вы начинаете жить по-новому. Только я прошу вас, держите за Богом. Просто зубами цепляйте за Ним. Извините за такое выражение, но
Просто держитесь за Богом. Как хотите. Руками, ногами, чем угодно. Потому что я точно знаю, дьявол будет мешать вас. Он будет попытаться вам помешать. То есть через работу, что суета какие-то некогда. Но дьявол-то знает, что если вы не будете ходить кормить, насыщаться словом, то он опять возьмет вас. Вы опять упадете в эти же грязи, откуда Бог вас вытащил. Поэтому вам надо спешить в церковь хотя бы 2 раза в неделю. Каждое воскресенье 2 часа здесь, в четверг 19 часов. А по вторникам я особенно обращаю ваше внимание на вторник. Я лично учу людей, которые только что пришли в церковь. Первый раз. Я 7 уроков преподаю, как молиться и как понимать Библию. И как, чтобы все вопросы решились. По вторникам 7 уроков. 6:30 каждый вторник. Только 7 раз вам надо приходить сюда, ко мне сюда. Это здесь будет. Каждый вторник. 6:30. А так можно ходить в воскресенье и четверг тоже на служение. Хорошо? А потом вы познакомитесь с вашими друзьями, которые привели вас, или просто людьми, которые уже Бог помог. Они вам расскажут их жизнь. Вы пообщаетесь с ними, ходите к ним на домашние группы. Запомните, возьмите их телефоны, вы звоните им, они вам будут звонить. Просто чтобы помочь вам состояться и утвердиться тоже в Боге. Хорошо? А наставники, я хочу вам сказать, когда вы помогите, когда вы заполните анкеты все, то оставьте, пожалуйста, вы себе возьмите, напишите их данные, чтобы вы могли помочь им. А остальные эти самые анкеты оставьте, пожалуйста, в церкви, потому что я сам хочу написать им всем письмо и поздравить их еще, и некоторые вещи дать им. Так что запомните, чтобы мы могли писать вам письмо. Я бы хотел вас всем поздравить. Я хочу сейчас помолиться за возвещение всей церкви. У кого работа, чтобы Бог дал должность. Это только при одном условии. Если вы будете искать Дух Совета, то есть повышаться, учиться, искать направление, которое Бог хочет вас, в которое вы работаете, то желает, чтобы Бог его возвещал, возвысил, профессионально и во все направления. Поднимите ваши руки. Скажите: Господь, я благодарю Тебя за Твое Слово сегодня. Твое Слово истина. Ты сказал, Боже, что мы познаем истину, и истина сделает нас свободным. Господь, я познал истину сегодня в направлении секрет возвещения в жизни. Я знаю, что если я буду искать разумение, если я буду искать советы, что Ты, Господь, меня поднимешь. Я сегодняшнего дня принимаю решение для себя. Искать советы, искать мудрости. И я верю, Боже, что Ты меня возвысишь, поднимешь во всех направлениях. И я состоюсь именем Иисуса Христа. Держите руки вверх, я помолюсь за вас сейчас. Мой Бог, благой Бог, чудный Спаситель, я молюсь за моих братьев и сестер. Ты видишь их сердца, их нужды, их цели, их задачи, которые они написали. Я прошу Тебя, благой Бог, покрой их духом совета и премудрости, чтобы они все начали копаться познание Тебя, познание Твоего Слова, в отношении их призвания, чтобы они перечитали все, что Твое Слово говорит, и что было написано в книге христианской направлении их призвания, и мирские, чтобы они могли найти те сокровища, которые Ты запрятал в щита сердца. Именем Иисуса помоги каждому найти свое сокровище, где бы они не закрылись, Боже, чтобы через пути разыскивания, через искание совета и мудрости, чтобы Господь Ты привел их к их месторождение их благословения, месторождение их процветания. Подними Твоих детей, утверди их Твоей истиной, чтобы их жизнь никогда не опустились, чтобы никогда не опускаться, чтобы их жизнь возвещалась
улучшилось с этого дня. Я прошу тебя, реши все проблемы, которые у этих людей есть. Человек, который здесь пришел первый раз, у вас проблема спины. Господь исцеляет вас. Именем Иисуса я постановляю, чтобы спина восстановилась и была полностью исцелена. Я постановляю женские болезни, то у кого-то из вас. Я постановляю здоровье и исцеление во имя Иисуса. Легкие или почка у кого-то еще из вас болезнь. Именем Иисуса я постановляю исцеление тоже. Господь, пускай жизнь твоего народа изменяется к лучшему. С этого времени и навсегда во имя Иисуса Христа. Аминь.